Во-первых, то, что самое первое я хочу сказать, это то, что влог я записывала где-то недели 2 назад, и за это время очень много всего изменилось, настолько быстро, начиная с цвета моих волос, заканчивая моей работой и дальнейшими действиями. Я вообще не ждала, ну типа, воу. Но для меня это нормально, что меняется все очень быстро, всегда и постоянно. Это классное ощущение, что я сейчас сама себя рекламирую. Это то, что было 2 недели назад. Я так подумала и решила, короче, сделать, день со мной. Бля, потом это у меня в квартире. Поэтому день со мной. Ага. Да, сука, блядь, уже не могу 3-й час чихнуть. Да, бля. У меня... О, успела записать, заебись. Короче, начинаем, поехали. Ищем плейлист какой-то. Ого, ярко стало, бля. Плейлист какой-то, только нормальный. Ну, чтоб я могла, потому что мне надо макияж сделать. Делать макияж, знаешь, куда это делать макияж? Мой инстаграм. А это у нас минутка с вами реклама моего инстаграма. У меня на фоне играет моя стирающая машинка. Я хочу вам напомнить, что у меня есть инстаграм. Зачем я его рекламирую? Я не понимаю, потому что я его не веду. Но там довольно интересно. Поэтому, если что, брат, подписывайся, блядь, на мой инстаграм. Макияж, который можно посмотреть у меня в инстаграме. Ссылочка будет внизу. Идем, короче, в магазин, потому что я начала готовить себе... Ой-ой, я начала готовить себе завтрак. Я понимаю, что у меня... Блядь, что ты там делаешь? Зачем ты там стоишь, брат? Я хотела сделать себе утром какой-то салатик, чтобы что-то хотя бы покушать, но, блядь, у меня нихуя нет вообще, нихуя. Ну, есть что-то, Идем в магаз. Мне надо купить черный хлеб, яйца, чтобы отварить слонину. Слонина — это загуглить, я использую такие слова, которые, ну, это не биточек мяса, типа порезать, блядь. Иду в магаз с вот этим вот на лице, кассирша подумает, что я умираю. А я плакала чисто, чтобы видос снять и фотки сфоткать, если что, все нормально, понимаете? Довела себя, блядь, до слез, только чтобы сделать материал. Ебать. Выхожу на улицу, такое ощущение, что там плюс 35 градусов. Забываю там, что там вообще минус 2700. Я так и не решила, что мне нужно покупать. Записываешься? Да, моя маленькая зайка. Запихнула сюда все, что можно. И сыр, и мяско, и авокадо, и орешки, и кукурузу, и йогурт, бля, все что угодно. Блядь. Смотрю эту матрицу. Вторую часть. Никогда ее не смотрела. Вообще ни первой, ни второй, ни вообще не смотрела. Прям на завтрак. Где моя косметичка? Блядь, я где? А, вот она. Где моя помада? Итак, я доделала уже рилс. Ничего не могу сказать, я могу сделать. У меня так быстро день прошел, что если ты сейчас наебнешься, у меня вся душа наебнется. Я не видишь, а я собираю морковку. Брат, да куда ты пошла? Вот эта вот одна мелкая не хочет, блядь, вылезти в семью. Она, блядь, постоянно уползает, сука. Блядская хуета, блядь. Какой у меня срач? Так со стороны даже не скажешь, а на самом деле. Я ненавижу вот такую вот мелкую вермишель. Ее нет. Она меньше, чем младенец. Я младенцев ем, а тут даже есть нечего. Ты чё, блядь? Я могу заткнуться хоть на секунду, блядь. Ну хоть на секунду. Вот это видите? Сейчас. Блядь, я знаю эту штуку.
Во-первых, спойлер, этот пацан сдохнет. Я учила же язык жестов, как началась серия, начали разговаривать на языке жестов. Я понимаю реально язык. Ребята, бля. Игра сама по себе реально очень грустная. Там каждый раз тебе показывают историю, и в каждой истории все умирают. Я рада, что вторая часть именно сделалась, была такая, какая она была, потому что, ну, блядь, она мне тоже не понравилась. Но потом я такая, ну, на самом деле это правильно. Но сериал довольно реально приближен к игре, чему я, ебать, очень рада. То, что я для себя поняла, что, во-первых, Last of Us как было, так и остается моей любимой игрой. Я думала, типа, сериал, ну, такой себе будет, а мне очень заходит. Они молодцы. В первой серии, как я увидела актеров, я такая, блядь, просто, блядь. Потом все пришло в норму. Я немножечко сделала в анимации. Анимация оказалась немножко сложнее, чем я думала, потому что я не смогла найти нормальный материал. И мне пришлось искать материал 2 часа. Прикол. Так это и работает, реально. Вначале делаю коллаж в фотошопе, а потом анимирую его. Я не думала, что я сегодня лягу так рано, потому что сейчас, ну сейчас 9. Охуел этот. Он стоит на бок, нельзя повернуть, и он капает сюда, и тут, блядь, так неудобно. Так дохуя начала говорить. Немножко проспала, чтобы вы понимали, 9 часов утра. Я проснулась в 6, но у меня будильник сработал. Так нормально себя ощущаю, может встать в 6. Я уснула, встаю в 7, потому что у меня будильник еще на 7. Я такая, бля, в пизду его, и ложусь спать. Сейчас 9. А я вам рассказывала, что у меня не включается? Он теперь не включается. Там какая-то фигня произошла, он не работает. Я надеюсь, мне за это хозяин пизды не даст. Ну, новый телек я не хочу покупать. А он уже и так хуёво работал, потому что он сам уже выключался. Экран у него газ, звук работал. Я такая, ну, может, какая-то хуйня происходит, может, это нормально, я хз вообще, ебать. Поэтому я его выключала, и все было норм, пока вот эта хуйня не произошла. А утром бодрячком встаем. Такую штуку. Во-первых, я делаю макияж. Я уже все начала. А во-вторых, я теперь вожу в себя такую штуку, что я больше не буду материться. Все. Теперь все это идет в пизду. Ура! Я успела, потому что у меня сейчас все выходит вовремя. Я настолько радуюсь тому, что у меня сейчас в Инстаграме все выходит вовремя. У меня даже будильник стоит, чтобы у меня в это время выходили все видео. Блядь, сгорела! Она прям сгорела. Она прям прижарилась к ней. Короче, я собрала вермишель в одну такую кучу. Я смотрю сейчас видос, вот это вот влоги на Ютубе, потому что, ну, я это люблю. Я это смотрю, потому что я это люблю. Я вижу там у одного человека мою камеру, которую у меня спиздили. Я смотрю на нее и плачу. Я поставила ее на аватарку. Все естественно, блядь, до слез. У меня тут прям дофига всего скопилось. Я обычно ставлю его типа, чтобы оно отмокало, а потом такая, да, нормально, потом помою. В последнее время я перестала спать там, потому что я должна спать там, потому что там кровать. Это мое место, тут я уже немножко убралась. Наверное, нужно тут убраться. Наверное. Да, наверное. Да. $30 миллионов в год, но Роллс считает, что с точки зрения морали для справедливого распределения благ выбрать свободный рынок и отказаться от феодальной аристократии недостаточно. Все, я рада, так долго к этому шла. Даже я вышла впервые. Нет, я в магаз уже выходила. Значит, я не сидела целую неделю дома. У меня полезное дыхание. О. Куда? И пошла. Is it split by semester then, or is it one whole year? No, it's like universe. Yeah. Universe. Maybe in universe there is
Или себе здоровый и полезный материал. Вот вам здоровый и полезный материал. Здоровенькое, полезненькое пьем, отдыхаем. Будет нормально видно, будет нормально видно. Итак, на следующей неделе едет на денек с другом, чтобы сделать ему татушку в Польшу. Общались по поводу того, куда я еду, с чем я еду, как я еду, с кем. Посидели, попили, поговорили. Я немножко поработала, сделала весь план. Все почистила, от всех отписалась, все, короче, сделала. Ну, так, холодно, я передать не могу. День прожит не зря. Уже хорошая новость, уже нормально. Я буду делать резюме в виде сайта. Стричу готовую. Стричу готовую. Стричу готовую. Ой, туда не смотри, там не надо. Это... Ладно, ладно. Брат, ты что? Подожди, брат. Нормально все. Все запланировано. Горело, не дай бог, горело. Где мои эстетические китайские палочки? Я бываю спокойной, когда сплю. Кушаю. Не понимаю, откуда у меня это появляется. Это же штуки типа с 2017 года. Я тогда еще даже не родилась. В чем прикол? Ужас какой-то. Реально, спалите меня как ведьму. С того века, с какого я это, блядь, еще и взяла. Реально. Это прикол. Держит. Блять, это что, мой смех? Смотрите, что я делаю. Это доска, короче, как в сериалах по детективам, только это будет моя работа. Оформление резюме, потому что я хочу его оформить очень красиво и по сайту. Просто смотрите на это, смотрите. Еще в центре напишу. Ну, я хочу нормальное что-то название какое-то, потому что я название вообще не Офигеть. Вау. Это рука дрожит. Вот так. Вот так. Зло с собой нет, и вот дает первая капля. Затем еще. Меня чуть не вырвало. Вы уже не знаете, куда в целом. Он отключил коммент. С одного фрагмента на другой. Я хотела их почитать. Жизнь с СДВГ выглядит так же. Такую Как? метафору предложил Что он сказал, Роберт блядь? Террелл. Хроническая скука, импульсивность, забывчивость, невнимательность, перепады настроения и прокрастинация – частые симптомы. Я такое название для видео придумала.